Я что, всего, бежок, я вижу, и не что, не что, не что вообще вам самом... а что что вы, что, что, что со мной? Я что, что на тебя? Куда собралась? пожалуйста. Тебе плевать на меня, твоих Где ты? Не вол... голову, ты. Другой, и кто? И, да ты, я уже покорно с выходами, понятно? Если бы ты оказался на моем месте... И что? Если бы ты вообще понимаешь, что происходит, ты бы меня понял. А ты? кто ты знает? Да я мужчина! Я женщина! Я Доброго ранку всім, хто щойно прокинувся це ранкове з Тоні. нотелеканалі Тоніс, В нашій студії вже є гостя, українська співачка Ангеліна Завальська. Доброго ранку. Доброго Добрості сьогодні до нас завітала з новим кліпом. який Вже ми мали честь подивитися. А, шматок цього кліпу відчули всю цю історію. Цікаво, отже. А сложно было було перетворитися на Человика в целом клипе? Ну да, режиссер клипа Семен Горов предложил мне такую очень смелую идею, и, ну, честно, я я не побоялась, потому что люблю творческие такие эксперименты, и давно уже ждала э, такого клипа, чтобы я и актерски могла тоже раскрыться, и и скажу, что было, конечно, непросто. А, особенно учитывая то, что внешне я должна была оставаться собой, но на, сыграть и внутри быть мужчиной настолько убедительно, чтобы ну все понимали сюжет клипа. Вот. И еще повезло, что партнер в клипе был со мной профессиональный актер Сергей Жировлев, да. потому он, и мы друг другу помогали. А, я на него смотрела, подсматривала какие-то там мужские моменты, он на меня тоже говорит: "Покажи мне, покажи, как как, как это девочки делают". В общем-то, в общем и получилась такая совместная работа. Ну так, работа. цей клип потребовал от вас тоже какой-то актерской игры, мастерности, да. а вы никогда не думали о том, чтобы заняться актерством, например, а, да, почему бы нет? Я с огромным удовольствием и, в общем-то, образование есть <связано> для этого подходящее, а, и был опыт в съем в съемок в кино. А, да, в принципе, профессия моя тоже непосредственно ну, повязано, совершенно так. связана с этим. Да и сколько клипов отснято за всю нашу творческую карьеру, что, в общем-то, а, ну кто кто знает, может быть в каком-то хорошем кино вы меня тоже увидите. <связано> ну, <связано> Я Так, кожен просив? Скільки хоче запитати? Я просто хотіла запитати про ну я не можу запитати про Алібі. Відомо, що цей гурт розпався. І зараз ви кожна самодостатня, творча, сольна одиниця. Але ви не боїтесь, що ви не зможете стати настільки популярним, наскільки це був популярним ваш гурт, коли ви були разом? Всього, я скажу, що дует дуеталі не розпався. Ми об этом не говорили і ні разу. Це все домисли журналістів і. Наших поклонников. Такие мысли возникли, когда мы начали с Аней заниматься сольными карьерами. Но ну, доля правды в этом тоже как бы есть, потому что. Опять-таки, дуэт Алиби официально не прекратил свое существование, а но просто мы сейчас... его Да, мы это, немножечко да. сделали такой тайм-аут для дуэта Алиби, все-таки 13-й год уже дуэту Алиби, вот в апреле 13 будет, вы представляете себе? То есть, конечно, за 12 лет мы уже все сделали, все перепробовали, надо просто понять, что дальше. Мы всегда сами себе писали песни, то есть уже столько было клипов, столько всего. Нужно как-то абстрагироваться, наверное, и сейчас мы как-то переключились на свои сольные направления, потому что там мы Точно знаємо, чого ми хочемо, що ми хочемо сказати. І, в общем-то, е, виходить у нас хорошо, а далі посмотримо, як буде Салібі. Якось натрапив на новину, що не щодавно, зовсім, нещодавно зовсім ходили чутки, що все ж таки дует Алібі готує сингл новий. Чи це чутки, чи все таки робота над цим mm -hmm. іде? А, ну, Это слухи ну, скорее, мы сейчас больше я, я же повторюсь, работаем над сольными проектами, mm, а, то -то -то а, но и точно. никто не говорит, что это алиби прекратил свое существование и никогда больше не вернется на сцену. Мы посмотрим, как будет дальше. Пока, а, пока. У вас был вот вот такой, mm -hmm. вот такой семейный подряд, вы с сестрой спевали, ваш батько был вашим да. продюсером, все шло в семью, все кошты. <laughs> Теперь вы поодинке, как это все происходит, кто продюсует? финансирование с брать. Ну, у нас уже достаточно опыта сестрой за ну, 15 лет профессиональной работы в шоу-бизнесе. В общем-то, мы самостоятельно занимаемся своими сольными проектами. Безусловно, есть команда, есть помощники. Без этого мы не справились. Также наш отец остался нашим отцом, потому с ним мы тоже советуемся. Он профессиональный музыкант, прежде всего, потому его мнению мы тоже всегда доверяем и прислушиваемся, но ну, продвигаем собственные проекты сами. Что касается финансирования, понятно, сейчас тяжелые времена и вот к сожалению даже вот ну, видеоклипы часто снимать не могу вот перед этим у меня год назад был видеоклип на песню Мэйди англоязычную и большая англоязычная программа вот но тем не менее ну, помогают есть спонсоры, есть люди, которые верят в наше творчество, которым нравится, и они помогают и участвуют. В общем-то, благодаря им тоже продвигаются наши сольные проекты. Uh -huh. и, я знаю, что, э, точнее, что мне хотелось спросить, насколько вы со сестрой mm -hmm. зараз общаетесь, насколько э, делитесь э, творчеством, чи дае она какие-то вам порады, чи вы какие-то порады даете? Да, чи, чи, вы, возможно, mm -hmm. общаетесь просто на семейном уровне, чи на профессиональном так же? Ну, нет, безусловно, у нас с сестрой в отношениях ничего не изменилось. Конечно, мы мы поддерживаем да, друг друга, мы общаемся. по-разному, и каждый из вас хочет быть окрашивается. Ну Это да, нормально. Мы, вот, сольные исполнители, да. теперь уже стали. Угу. А, но тем не менее мы абсолютно в разных музыкальных направлениях и жанрах работаем, потому мы никак не пересекаемся и не, не конкурируем. А, и мы поддерживаем друг друга, помогаем и советуемся, безусловно. Например, вот к этой песне, которую я на русском сделала, я думаю, что без до этого у меня была только англоязычная программа и практически готов уже англоязычный альбом. Сейчас вот у меня такая дилемма, все-таки поклонники начали требовать. И сама как-то захотела на русском что-то вот э, спеть, вспомнить. Uh -huh. Все-таки как это? И вот не знаю теперь делать либо две разные программы, либо это все со совместить, соединить. И вот э, текст к песне «А муж написала именно Анна Завальская, моя uh -huh. сестра любимая, потому что я считаю, что лучше ее никто не напишет на русском текст. Uh -huh. А тем более для меня, потому что только она меня знает вот, и, и, и чувствует, чувствует. Uh -huh. и чувствует музыку тоже. Когда ну, женщина самодостатня, реализована, это все хорошо. Но нельзя забывать про главную женщину миссию, это рождение детей. Вы думали уже про це? Безусловно, кто же об этом? Здесь, конечно, уже потом забывают. Честно Я сейчас, если бы вы уже там были, то быстро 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 А. Вот, в общем, такая ситуация. У меня универсальная фраза, как Бог даст. Как Бог даст. Так. А у меня любимая фраза в своё время. Ага. Потому посмотрим. В своё время. Так, цікаво. Ну, а дякуємо за те, що завітали до нас, дякуємо за новий кліп чудовий. Нехай нехай отсюда. його побачить якомога більше глядачів. І побільше кліпів. Бо Аліна сказала, що кліпів мало, більше кліпів да. і можливості знімати. Будем надеяться. Дякуємо. <laughs> ну, ми рухаємося далі. Залишайте з нами. Прогноз погоди. Далі від Ангеліни Маняк.